Друзья, здравствуйте! Я вновь рада приветствовать вас на нашем канале Lore Mama с Ириной Юрьевной Метель. Спасибо вам за ваши просмотры, за вашу активность. Я хочу напомнить, если вам нужна моя помощь, вы можете записаться как на очную, так и на онлайн-консультацию. Ссылка для записи в описании нашего канала. Сегодня мы поговорим об очень частой и очень грозной для каждой мамы проблемы – это храп у ребенка. Конечно же, слышать такое от своего ребенка конечно же, больно и неприятно и страшно каждой маме. Я это прекрасно понимаю. И самое главное – это понимать, что с этим делать, причины, которые вызывают храп, и как с ними бороться, и когда вовремя обратиться к врачу. И, конечно же, важно понимать, в чем основная опасность храпа и на что обращать внимание. Конечно же, среди причин храпа самая частая причина у детей – это увеличенные аденоиды. Но они могут быть увеличены, как мы уже говорили, от разных типов гипертрофии, в том числе просто при вирусной инфекции, в том числе при аденоидите. Если вам интересна эта тема, и в принципе я советую каждой маме посмотреть наш выпуск про аденоиды и нашу серию маленьких выпусков про аденоиды, там я очень много про это говорю. Еще очень важный компонент, который может вызывать храп, это зубочелюстная система ребенка. Это неправильно развитая челюсть, это постоянно открытый рот, это дисфункция мышц челюсти и языка. Также это могут быть проблемы на уровне полости носа, это может быть аллергический ринит, это может быть воспалительный какой-либо ринит на фоне синусита или риносинусит, например. Это может быть искривление перегородки носа, это может быть гипертрофия небных миндалин, гипертрофия язычной миндалины, гипертрофия трубных валиков, потому что редкие причины храпа, они тоже есть, и мы их тоже диагностируем у детей, к сожалению, но с другой стороны, если мы правильно диагностируем причину, то мы правильно можем помочь такому ребенку. Ну и, конечно же, могут быть причины, связанные с нижними дыхательными путями, с гортанью, с хрящами трахеи, но это уже наиболее редкие причины. Часто еще храп может быть связан, конечно же, с избыточным весом ребенка, об этом тоже нужно помнить. Чтобы облегчить состояние ребенка при неосложненном храпе, особенно если он сопровождает вирусную инфекцию, простуду, насморк, конечно же, нужно очень правильно следить за обстановкой в комнате, где ребенок спит. Это хороший, правильный уровень влажности и температуры в комнате ребенка. Я еще раз напоминаю о важности датчиков, которые стоят около 200 рублей, но действительно могут вам помочь поддержать здоровье ребенка. Еще очень важно гигиена носа, особенно если есть аденоидит, гипертрофия аденоидов или острая респираторная вирусная инфекция. Правильная гигиена носа, типы промывания носа, типы высмаркивания и как научить детей сморкаться, вы можете посмотреть в моем ролике про гигиену носа. Конечно же, очень важно правильное питание, отсутствие обильной тяжелой пищи на ночь. Нужно правильно и вовремя следить за состоянием зубов, за состоянием прикуса и за речью ребенка, потому что все это влияет на зубочелюстную систему и на мышцы нижней челюсти, верхней челюсти и полости рта. И, конечно же, самое грозное осложнение храпа – это остановки дыхания во сне. Родители очень часто спрашивают, что это такое. Их очень легко описать. И, в принципе, те родители, кто столкнулся с этой проблемой, они обычно безошибочно говорят, что да, у нас есть остановки дыхания. Это храп прекращается. Далее ребенок пытается вдохнуть, это можно увидеть, как будто бы вам закрыли рот и нос, и вы пытаетесь вдохнуть. Это называется втяжение уступчивых мест грудной клетки. Вы видите, что ребенок пытается вдохнуть и не может. И потом со взрывным храпом просыпается. И это остановки дыхания во сне. И это самое грозное. С таким симптомом, конечно же, нужно немедленно обращаться к врачу и решать вопрос о том или ином методе лечения, который показан вашему ребенку в зависимости от причины храпа и остановок дыхания. Очень часто еще родители спрашивают, нет ли каких-то методов исследования, которые объективно покажут, есть ли остановки дыхания у ребенка. Есть такие методы. Это кардиореспираторный мониторинг, либо полисомнографическое исследование сна.
Это исследование, которое проводится в специализированных сомнографических центрах. В течение всей ночи ребенок спит со специальными датчиками. Если это полисомнография, то под камерой. И все эти датчики будут записывать изменения пульса, давления, частоты дыхания, остановок дыхания и сатурации. И по его результатам вы можете увидеть объективно, есть остановки дыхания, какой степень обструктивной апноэ сна у ребенка. Более того, связано ли это с обструкцией верхних дыхательных путей, в частности с аденоидами, либо это может быть какое-либо апноэ центрального генеза, связанное с нервной системой. И тогда уже точно сделать вывод, остановки дыхания это или нет, и насколько они выражены. Чтобы профилактировать и предотвратить храп ребенка, то, конечно же, нужно профилактировать, в принципе, частые простуды, снижение иммунитета, хронические риниты, хронические аденоидиты и гипертрофию аденоидов. Это все можно сделать посредством здорового образа жизни, правильной гигиены носа, правильного закаливания ребенка и вакцинации от тех инфекций, которые вызывают частые проблемы, связанные с аденоидитом, синуситами и отитами, которые в том числе могут влиять и на храп. Будьте здоровы, помните, что каждая мама лучший доктор для своего ребенка. Вы должны правильно понять, что у ребенка есть проблема, и правильно понять, как действовать, чтобы не допустить серьезных осложнений. Будьте здоровы!